Привет, с вами Роберт. Сегодня сказки не будет, потому что мне завтра надо стихотворение сдавать. Надо учить. Александр Сергеевич Пушкин. Лукоморье, дуб зеленый, золотая цвет. Роберт, ты что делаешь? Стих готовишь. А что? Да брось ты маяться! Да я тебе все завтра подскажу! Я все знаю, я тебе подскажу. Подскажешь? Тебя же все увидят, и мне двойку поставят. А я невидимым стану. Сейчас покажу, как это будет. Вот, посмотри, как это будет. Ну что, так поет? Нет, ты мне в прошлый раз так подсказал. В прошлом году причем. До сих пор смеются одноклассники. Тогда по очереди рассказывать будем. Ну вот это будет точно по-честному. Потом спросим, чей рассказ больше понравился. Ну что, пойдет так? То ты будешь рассказывать в школе. Только я первый. Ладно? Лукоморье, дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песню заводит. А налево как загнет анекдот! Да ты не перебивай! А налево сказку говорит. Давай теперь ты. Там на неведомых дорожках уже давно цветет картошка. Верблюды пляшут в босоножках. И Мерседес на курьих ножках стоит без окон, без дверей. И дуб давно уже срубили. Золотую цепь в музей снесли. Там чудеса, там леший бродит. Русалками сверхтелили. Там на неведомых дорожках следы невидимых зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол, видения полных. На заре прыгнут волны. На брег песчаный и пустой. 30 витязей прекрасных чередой из вод выходят ясных. С ними дядька их морской. Там 33 богатыря в помойке ищут 3 рубля. А их любимый Черномор вчера у них полтинник спер. А сам кричит, что каждый вор. Королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там... Там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Царевна смс-ки пишет, а серый волк свой плеер ищет, а богатырь на всех понтах еще летает в облаках. И нагоняет в детях страх. Тупо с бабой ягой идет, бредет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет. Там баб-яга по рынку бродит и спекуляцию проводит. Там царь Кощей над водкой чахнет. Не подходи, бутылкой жахнет. Алкоголик ты, Кощей. Уж лучше похлебал бы щей. Там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил. У моря видел дуб зеленый. Под ним сидел кот ученый. Своим не сказки говорил. Там странный дух, там чем-то пахнет. Я сам не видел дуб зеленый. Но друг мой, блогер кот ученый, мне эти сказки рассказал. Роберт, ты учишь стихотворение? Я сейчас приду проверять.
Да, мама, я готовлюсь. Ну что, друзья, скажите честно, какое исполнение вам больше понравилось, твое или его? Напишите в комментариях. А еще напишите, у вас тоже есть такой вредный двойник, который мешает мне делать уроки и даже двойки иногда за меня получает? А то мне мама не верит. Всем удачи и пока!